Стой, говори нам. Кто? Кто там? Пойдем. Даже в маленькой России, что дремлет сладость леса. Живет повсюду красота, живет загадок мира света. Луга тумана и одежды, небо ночью птица. Она, наверное, неспроста.
Девочки живучие.
сюда никогда не попал. Даже не $100. А где Егор? Я не вижу. Вон он. Вот. Тихо, аккуратно. Егор, ну как получается? Давай. Около живота. Руки ниже. Вставай. Тихо. А нам еще далеко надо идти. Далеко. Могли бы сказать, что недалеко, я не боялся. Я не собрал, это намного легче. Это намного легче. Ради него. Когда выходили с автобуса, все сами платили. Перевернись, он у тебя за спиной. Просто через себя. Нет, неправильно. Да стойте! Я пожалел за то, что я сюда пошел. Правильно же все? Да.
Сейчас он тоже Я не знаю, но... да. Ань, сюда иди. Я? Давай, быстрее. Да, ты куда пошел? Я на познакомиться. А как там? Телефон вытягнул.